В рядовом клубе сегодня появился Олег, уникальный стенд. Уникальный стенд для всех. И хоккеистов, и судей, и кто обожает посмотреть, выучить жесты арбитров, правила змагань. Так что, будь ласка, причем самое активное участие по закреплению этого стенда принял орешка. И теперь это первая передача, мы будем изучать судейские жесты. Класс! все наглядно, видно, причем показывает очаровательное. Да, да, нет, тут девушка, а тут я уже присмотрелся, уже парень. Так что как раз мы и начнем сразу. Благодарим хоккейный клуб Патриота и здесь также. Итак, верхний ряд мы начнем. По три хвилинки будет у нас такие обход, обзор. И первый верхний ряд. Итак, штрафной кидок, бит в руки, скрещены над головой. Есть. Повсток на борт. Удар стиснутым кулаком одной руки в открытую долоню протылежной руки перед грудьми. Ну давайте этого только прочитая прочитаю, а вы рассмотрите. Неправильная атака. Атака задом. Девушка показывает. Удар локтем. Забороненный удар у голову об шею великий штраф до конца игры. Такой редкий жест, ну иногда бывает. Так что это до конца игры. Грубость. Вот видите, грубость и удар в голову, вроде как одни и те же да, понятия, но разные жесты. Затремка руками. Соперника я бы еще написал или подсказал. Ну давайте второму ряду перейдем. Удар, або спроба удару кинцем-ключки. Вот это редкий э, кинцем-ключки. Есть такое порушение. Повсток соперника ключкой. Вот ключкой такой, а удар на борт у нас там был, да? А нет, то атака сзади, толчок. Так что, будь ласка, изучаем вместе с Орешком. Удар соперника ключкой. Вот по рукам у нас есть такой жест, а есть... Вот такой вот, затрымка руками. А, сейчас перейдем к самому интересному. Ну, не к самому, тут все цикаво. Поднижка. Ну, там рука показывает движение у нас. Вот блокувание, есть блокувание. Вот, блокувание же, знаете? Покажите блокувание же. Опа, отлично, ответ верный. Браво, и выигрывается под Влад. Затрымка ключкою. Есть два движения, да, раз и два. И затримка рукой ключкой соперника. Благодарим Влада или Дови Клуб.